Корпорация «Экомиссия» представляют дети с ограниченными возможностями. Модель, дизайн и пошив костюма Софья Ткачук. Облака, плывущие над головой бесконечной, завораживающей взгляд чередой. Стихия воздуха, стихия ветра и свободы, стихия полета и стремления души. Модель, дизайн и пошив костюма Зоя Беспятых. Модель тьютер Кузнецов Артем. Питательная среда для всего живого. Она кормит растения, растения кормят животных. Люди питаются животными и растениями. После смерти люди становятся почвой, и круг замыкается. Модель, дизайн и пошив костюма Кальцияева Ева. Символ чистоты, плодородия и источник самой жизни. Модель, дизайн и пошив костюма Гончарова Ева. Камень всегда воспринимался людьми
как нечто бескрайне мудрое, идущее сквозь века, как нечто сильное, равнодушное к воздействию огня, воды и ударов, и как нечто бесконечно загадочное, и пока неподвижно и безмолвно творит чудеса. Модель, дизайн и пошив костюма Берковский Степан. Богиня лесов и полей, покровительница животных. Модель, дизайн и пошив костюма Снопкова Полина. Богиня всего самого прекрасного, что есть в природе. Цветение садов, растений и колосьев. Пока богиня не приняла власть над землей, земля была одноцветна и пуста. Но Флора бросила в почву первые семена, и земля покрылась ярким нарядом. Модель, дизайн и пошив костюма Юденко Валерия. Это осколки астероидов, которые появились вследствие разрушения планет. Эмбли на своем космическом корабле предстоит увернуться от них. Модель, дизайн и пошив костюма Шульц Александра. Модель тьютер Ахназаров Леонард. Космический мусор не просто обломки спутников космических кораблей. Это угроза для планеты. Небо над нашими головами становится грязным. Свои жилища мы убираем. А что же с небом? Кто уберется на нем? Модель, дизайн и пошив костюма Коновод Анастасия. Модель тьютер Чернобай Иван.
всего есть свое начало и конец. И всегда есть надежда на спасение. И где-то в космосе существует та самая чистая, пустая планета, сестра нашей планеты Земля. Модель, дизайн и пошив костюма Прохорова Яна. Властвоваться в славе.